Сегодня здесь, в Павлограде, мы инспектируем воинскую часть Национальной гвардии Украины, в том числе тех резервистов, которые были призваны чуть более месяца назад. Сегодня мы смотрим здесь организацию самообороны и обсуждаем с руководством области вопросы создания специальных батальонов МВД, цель которых обеспечение защиты стабильности в области по всей территории страны на основе гражданских формирований. Эти специальные батальоны, батальоны, находящиеся в структуре Министерства внутренних дел, подчиненные правилам Министерства внутренних дел, в него принимаются люди, которые примут соответствующую присягу Украины, будут подходить под параметры военнослужащего Министерства внутренних дел и эти батальоны будут функционировать как на территории области, так и по специальным поручениям, которые будут отдаваться руководством Министерства внутренних дел по всей территории страны при необходимости. Также сегодня было принято решение о создании специальной роты, особого назначения Павлоград на основе самообороны Павлограда, которая здесь занимается в том числе блокпостами и так дальше.